Друзья, два щегла сразу прилетели. Один сразу зашел в хлопок. А второй, наверное, минут 10 туда-сюда летал, туда-сюда. У нас чуть теплеет. -1. 9 часов утра. К вечеру обещают +4. Возможен дождь. Так что может снег весь уже и растаять. Ну, будем надеяться. Давайте смотреть. Прилетели щеглы, 2 штуки. Черноголовый щегол. Черноголовый щегол. Это, друзья, щегол. Самец. Черноголовый щегол самец. Может, выберу какого-нибудь хорошего самца, а остальных будем отпускать. Самца щегла пока оставлю, а самочку щеглиху отпускаю, друзья. Все, полетела. Вот такие у нас дела. Снег долго не задерживается. А здесь очередная самочка. Пусть летит. Пока тепло, куда-нибудь
теплые края. Это уже была чижиха. Это уже ловилась, прилетала уже. А этот чижик хороший, он так и просится на постоянное место жительства. Видите, как он яркий, хороший. Ну, если еще раз буду оставлять, уж прям настаивает такой.